Остались в равных составах, но, но конечно же удаление на 16-й минуте, которое, ну, даже если там и был пенальти, ну брать, удалять игрока ну, Я думаю, что арбитр ну, поступил не очень корректно по отношению к нам. Ну а по игре, ну я хочу поздравить Зирку, достойная команда. И... Э, неплохо они смотрелись на сборах и доказали, что очень хороший подбор игроков. Но мы немножко сегодня, наши защитники, не так сыграли, как мы хотели бы. Ну и я думаю, что вот это удаление немножко испортило, испортило игру так что, ну ничего, будем будем работать и дальше. Сейчас правда перерыв у нас не вынуждены с здесь Динамо 2, поэтому у нас есть время, чтобы еще больше подготовиться да, к чемпионату. Ну хотел бы сначала э, начать. Э... С благодарностью того, что нас так поддержали болельщики, наши фанаты, очень приятно было играть в такой атмосфере. То есть от первого до последней минуты нас поддерживали. Мы перед игрой просили, чтобы нас нам дали, как говорится, возможность сплотиться, сыграться, и мы покажем тот результат, который от нас уже долго ждут. За это большое спасибо. Касательно игры. Мы достаточно хорошо изучили соперника, то есть мы просмотрели достаточно много игр, то есть поэтому сыграли достойно, хорошо, то есть строго в обороне, то, что требовалось, и достаточно много создали моментов у ворот соперника, проводили очень быстрые атаки и добились результата, я считаю, что закономерно.